Мышман ТВ. Пришел однажды на лужок наш пес по имени Дружок. Хвостом небрежно замахав, загавкал весело. Гав, гав. Осел поблизости трусил, он кошку грустную спросил: Ты что, не в духе, как и я? Я. Сказала кошка. Мяу-мур, кто не поел, тот часто хмур. Пойду поймяу мышь на ужин, мне вкусный ужин очень нужен. Сказала мышка. Пип-пип-пип, давай-ка, кошка, не глупи, купи себе кефир и сыр, вот это будет пип-пип-пир. Пип-пип, мяу-мяу. Пип-пип. Мяу-мяу. Пип-пип, мяу-мяу-мур. Лягушка молвила. Ква-ква. Сказала свинка. Ты права. Хрю-хрю. Добавила затем. Я без ума от хрюзантем. Крича взволнованно, Хар-хар. ворона мчалась на базар. Кукушка, лежа на боку, слегка кукукнула. Ку-ку. Петух поправил, Не куку, а так сказать кукуреку. затем добавил: Кукареку! Подайте мне кукап, карету! Спросила курочка. ку-ку. Далекой ты и далеко. Куда ты, милый, ах? Куда-тах-тах, куда-тах-тах. Корова замычала. Ах, не пойму, я не пойму. Ну почему не говорят все му-му-му? Коза заметила: По мне звучит приятней ме-ме-ме. Нет, мне, пожалуй, так себе. Сказал баран: Уж лучше бе. Встречала утка в свой черед. кря-кря, кря-кря, кря-кря вперед. Ни бе, ни ме, ни кукареку. А кря-кря-кря, скорее в реку. Сказала лошадь. и-го-го. Зверюшек много, ого-го. А гусь добавил веско: Го, ого-го, ага-га. о, эти чудные слова. И кря-кря-кря, и ква-ква-ква, пи-пи, и мяу, и ку-ку. Гав-гав, Га-га. кукареку! И звуки ме, и звуки приятны сердцу и уму. Мышман ТВ. Пришел однажды на лужок наш пес по имени Дружок. Хвостом небрежно замахав, загавкал весело. Гав, гав. Осел поблизости трусил, он кошку грустную спросил: Ты что, не в духе, как и я? Я. Сказала кошка. Мяу-мур, кто не поел, тот часто хмур. Пойду поймяу мышь на ужин, мне вкусный ужин очень нужен.
сказала мышка. Пип-пип-пип. Давай-ка, кошка, не глупи. Купи себе кефир и сыр. Вот это будет пип-пип-пир. Пип-пип, мяу-мяу. Пип-пип. Мяу-мяу. Пип-пип, мяу-мяу, мур. Лягушка молвила, Ква-ква. сказала свинка, Ты права. Хрю-хрю. добавила затем, Я без ума от хрюзантем. крича взволнованно, Хар-хар. ворона мчалась на базар. Кукушка лежа на боку. В этих яйцах-сюрпризах кое-что спрятано. А что это? Нам поможет узнать вот такая машина. Это погрузчик. У него большие колеса и огромный ковш. Но копает погрузчик не очень хорошо, потому что не может опустить ковш так глубоко, как экскаватор. А лучше всего погрузчик умеет поднимать с земли песок или камни и загружать их в другие машины. А теперь давай посмотрим, что спрятано в яйцах-сюрпризах. Помидор. Огурец.
Морковь. Баклажан. Перец. Картофель. Лук. Помидор. Огурец. Баклажан. Перец. Картофель. Морковь. Лук. Однажды синий трактор Гоша возвращался после работы в свой гараж. Ехал он через лес. Лето было жаркое, светило солнышко. Вокруг было много деревьев, цветов и бабочек. То тут, то там виднелись шляпки грибов. Где-то вдалеке стучал дятел, а кузнечики в траве стрекотали так звонко, что трактор Гоша остановился и на минуту заслушался. И вдруг он услышал какой-то совсем незнакомый звук. Он огляделся. Звук шел откуда-то снизу. Гоша присмотрелся и увидел в траве маленького птенчика. Он осторожно наклонился к нему и спросил: «Привет, меня зовут Гоша, я трактор, а ты кто?» «Привет, а я птичка». «Почему ты плачешь?» «Потому что мне грустно и страшно. Я совсем маленький, и я тут совсем один». «А где твои мама и папа?» «Они улетели за жучками, а я остался в гнезде их ждать. И тут красивая-прекрасивая бабочка села на край гнезда. Я потянулся, чтобы поиграть с ней, но не удержался и упал вниз. А летать я не умею». «Не плачь, малыш, я тебе помогу». Гоша начал думать, как же помочь птенчику. Думал и придумал. «Малыш, залезай ко мне в ковш, я подниму тебя к твоему гнезду».
Я боюсь. Я боюсь, что ты меня уронишь. Ну ты не бойся, я осторожно. Гоша подъехал к птенчику и очень осторожно опустил рядом с ним свою железную руку. Птенчик залез в ковш, и трактор очень бережно стал поднимать его к гнезду. В этот момент в небе показались мама и папа птенчика. Когда ковш замер рядом с гнездом, малыш без труда перепрыгнул в свой уютный домик. Мама и папа подлетели к нему, стали его обнимать. А трактору они сказали: Вы очень добрый. Вы спасли нашего малыша. Мы вас благодарим. А трактор Гоша сказал: на здоровье! И поехал дальше. Ведь уже наступил вечер, и ему тоже пора было возвращаться домой. Если любишь синий трактор, не стесняйся чувств своих. И скорей друзьям об этом ты ВКонтакте расскажи. Пригласи друзей ты в группу, вместе будет веселей. Потому что всем известно, каждый в сердце тракторист. Здесь у нас найдешь раскраски, минусовки и призы. В общем, хватит тратить время, лучше кнопки нажимай. Как джип стал полицейской машиной. Как-то раз в понедельник к трактору Гоши приехал его городской друг Джип. «Привет, Гоша! Сегодня отличная погода! Поехали кататься!» «Привет! Я бы с радостью! Но ты же знаешь, сначала мне нужно сделать дела. Сегодня у меня их много. Нужно съездить на ферму, отвезти сено для коров и козочек. Потом с фермы мне нужно отвезти молоко в магазин. Потом из магазина мне нужно отвезти сок в детский сад. Потом... Да понял, я понял. Недовольно перебил друга Джип. Как всегда, дела для тебя важнее друзей. Ну зачем ты так? Грустно заметил Гоша. Я же тебе уже говорил, что я с радостью с тобой покатаюсь, только не сейчас. Ведь мы, машинки, для того и созданы, чтобы помогать людям. Тебе бы тоже не помешало заняться чем-нибудь полезным. Задумался Джип. А чем, например? А что ты умеешь делать лучше всего? Я умею очень быстро ездить, даже по бездорожью. Смотри! Джип разогнался и начал ловко и быстро ездить. Сначала он пронесся справа налево, потом в обратную сторону. На полном ходу подскочил на куче, которую нагреб бульдозер, сделал сальто через голову в воздухе и резко затормозил возле Гоши. Это правда, ты очень быстрый. А еще что ты умеешь? Еще у меня сильный мотор, поэтому я могу перевозить тяжелые грузы не хуже тебя. Джип открыл капот и показал Гоше свой сильный мотор. Это правда. А еще? Да, пожалуй, и все. Но ты не расстраивайся. Наверняка твои умения кому-то очень пригодятся. Поехали на ферму и спросим, требуется ли им твоя помощь. Отлично! Поехали! Здравствуйте! Скажите, пожалуйста, вам требуется помощь быстрой и сильной машины? Добрый день, машинки! Приветствовал друзей фермер. Сильная машинка у нас уже есть. А вот скорость в нашей работе скорее мешает. Если, например, быстро везти наши товары, молоко или яйца там, можно их повредить. Молоко на скорости может расплескаться, а яйца разбиться.
Может быть, вам поискать работу где-то еще? Понятно. Будем думать дальше. Джип попрощался с Гошей и фермером и поехал искать себе полезное занятие, а трактор отправился по своим делам. После фермы Джип заехал еще в детский сад, в магазин, на мельницу, даже на причал к катерку съездил. Но все места уже были заняты. «Как же так?» – думал он. «Неужели совсем нигде я не нужен? В нашей округе столько машинок, и все они заняты каким-то полезным делом, все помогают людям, даже катерок, и тот постоянно занят. Один я какой-то бесполезный получаюсь». Он совсем загрустил и решил, не дожидаясь Гоши, вернуться в город. Стемнело. Джип уже почти доехал до своего гаража, как услышал чьи-то крики. Держи вора! Держи его скорее! Держи вора! Джип увидел, как вдалеке по улице бежал кто-то. Привет, ребята! Смотрите, какая большая машина везет бульдозер по детской площадке. Ребята, а вы знаете, как называется эта машина? Это трейлер с большим прицепом. Трейлер – очень важная машина. Он предназначен для перевозки тяжелой техники. Он может перевозить колесные трактора, экскаваторы, бульдозеры и большие и тяжелые грузы. А для того, чтобы наш бульдозер смог съехать с платформы прицепа, применяется трап. Смотри, трап опускается, и бульдозер задним ходом съезжает с прицепа. Вот так, здорово! Все получилось. И трап снова поднялся. Привет, бульдозер! А синий экскаватор тоже хочет прокатиться на нашем трейлере. Заезжает на платформу. Готово. Поднимем трап и вперед. Вот так. Ребята, сегодня мы познакомились с очень важной машиной – трейлер с прицепом. Понравился мультфильм? Ставь лайк и подписывайся на канал. И не пропусти новые серии. Пока-пока! Грузовичок Лёва. Это детская площадка. А по ней едет грузовичок Лёва с новыми деталями в кузове. Смотри, как ярко светит солнце. Сегодня на улице очень жарко. Деревьям нужна вода. И цветам тоже. Лёва, привет! Какую машину ты привез нам сегодня?
Давай соединим детали и посмотрим. Ага. Кабина, М. 2 сиденья, шасси, бампер, шесть колес, 3 колеса с одной стороны и 3 с другой, шланг, цистерна для воды, руль. Лёва, мы собрали поливальную машину. Только ей не хватает водяных пушек. М. Поищешь их? Ага. Они должны быть где-то на детской площадке. Кораблик, ты не знаешь, где водяные пушки от поливальной машины? Нет, не знает. Может быть, в песочнице? Лёва, посмотри внимательно. М. Молодец, нашел. Теперь нужно поставить их на место. А это что? Бейсболка. Когда на улице жарко и светит солнце, нужно надевать панамку или бейсболку. Правильно. Наша поливальная машина готова. Давай посмотрим, как она работает. Присоединяем шланг к цистерне. Разматываем и набираем воду. Вешаем шланг на место. Поехали поливать. Сначала польем цветы. Смотри, им очень нравится. А теперь дерево. Отличная работа, Лёва. Молодец. Привет, ребята! Эта машина называется автокран. Она может поднимать тяжелые грузы на большую высоту. И сегодня автокран
будет помогать нам строить высокий дом с красивыми балконами. Фундамент для основания дома хорошо застыл, можно начинать строить стены. Строим стены первого этажа. Сейчас мы установим окно и угловой балкон. Автокран, нам нужна твоя помощь. Уже еду. Автокран, поднимай окно на второй этаж. Теперь балкон. Ставим перекрытие второго этажа. Накрываем дом крышей. Дом построен. Теперь нужно присвоить ему номер. Где же грузовичок? А я уже здесь. Грузовичок привез нам цифру 1. Значит, наш дом будет называться дом номер 1. Готово. А зачем на домах нужны цифры? Так же, как у людей есть имена, у домов номера, чтобы отличать их друг от друга. Давай раскрасим трактор. Желтый. Синий. Красный. Зеленый. Серый. Розовый. Голубой. Фиолетовый. Коричневый. Оранжевый.
Черный. Белый. Привет, ребята! Посмотрите, кто приехал к нам сегодня в нашу суперавтомойку. Да-да, это трактор, настоящий, но он очень грязный и весьма старый. Ох, и непростая задача у нас сегодня. Нам нужно трактор помыть, отремонтировать и еще покрасить, чтобы он дальше мог продолжать работать на ферме. Но мы обязательно справимся с этим заданием, правда? Давайте начнем. Сперва возьмем шланг и польем трактор водой. Вот так. Хорошо. Теперь берем ведро с мыльной водой и мочалку и натираем наш трактор, наносим пену. Нам нужно много пены, чтобы хорошенечко отмыть трактор. Замечательно! А теперь специальные щетки будут чистить наш трактор и очищать всю грязь и пыль. Посмотрите, как они работают. Еще в нашей автомойке есть специальные фены, которые сушат транспорт. Вот мы сейчас их используем. И в конце, друзья, нам нужно натереть наш трактор до блеска. Вытереть всю влагу. Вот так. Мы справились с первым заданием. Едем дальше. Теперь нам нужно отремонтировать наш трактор. Берем вначале сварку. И убираем все трещины. Вот так. Теперь добавляем масло. Отлично. Еще нам нужно обязательно подкачать колеса. И задние тоже. Ой, внутри коробки порвались некоторые провода, и мы их обязательно сремонтируем. Отлично, едем дальше. Теперь мы можем перекрасить наш трактор в любой цвет. Какой цвет мы выберем, друзья? Давайте ярко-зеленый. Посмотрите, как красиво выглядит наш трактор. Прям как новенький. Предлагаю поменять и колеса. Вот так. Последний штрих. Мы можем выбрать любую наклейку для нашего трактора. Давайте возьмем такую надпись I love my tractor. Я очень люблю мой трактор. Молодцы, ребята! Мы с вами справились с задачей. Фермер будет очень рад. До новых встреч в нашей суперавтомойке. Это карьерный самосвал. Давай его раскрасим. Оранжевый, синий, желтый, серый, черный,
голубой, желтый, коричневый, Давай соберем воздушные шары. Желтый, синий, красный. Здорово! Получилось! Давай соберем лошадку. Желтый, красный, коричневый, синий, коричневый, зеленый. Ура! Получилось! Давай соберем пирамидку. Красный, зеленый, синий, розовый, желтый, оранжевый. Ура! Получилось! Давай соберем мячик. Зеленый, синий, розовый, желтый, красный, оранжевый. Умница!